день хотим поблагодарить наших спонсоров в лице граждан Украины, которые изъявили желание помочь украинской армии. Вчера получили на вооружение значит, новую партию тактических очков. И вот со мной сидит представитель сейчас взвода, в который попали эти тактические очки. Еще раз хотим поблагодарить граждан, которые выделили свои деньги. Ваши деньги пошли по назначению, действительно на обеспечение украинской армии. И сейчас представитель взвода, который получил вчера очки, расскажет, как мы их будем использовать. Выносим большую благодарность. Бойцы очень довольны и рады за такую поддержку от народа. Значит, эти очки нам помогут теперь выполнять задачи непосредственно ночью, даже в лесистой местности. Эти очки обладают очень большой защитной, защитными свойствами. И непосредственно защита глаз для солдата это в первую очередь. Большое вам спасибо. Значит, эти очки очень хорошие фирмовые. Они знамениты на весь мир. Имеют в комплекте три стекла. Первое стекло это то, что на мне затемненное для работы в солнечное время. Второе стекло это непосредственно желтое желтенькое для работы в, сум, в сумриках, в тумане и белое стекло для работы в ночное время. С помощью этих очков теперь безопасность глаз наших солдат на много раз повысится. Спасибо большое. Также мы будем их использовать при передвижении на технике во время того, как мы... На БТРах, часто постоянно посторонние какие-то предметы попадают в глаза. Также когда пыль, песок, все вот это метет, они нам будут помогать защищать наши глаза, глаза наших военнослужащих. Еще раз большое спасибо, ребята. Все ваши деньги идут по назначению. Не переживайте. Еще раз благодарим всех, кто помогает украинской армии. Спасибо. спасибо.